Закон и порядок. Долги бывших военнослужащих, проживающих в Снеговой Паде перед Фондом капитального ремонта многоквартирных домов, отменил Приморский краевой суд. Это стало возможным благодаря эффективной работе общественной приемной и комиссии по работе с военнослужащими и членами их семей, созданными в Законодательном собрании Приморского края. Подробнее расскажем далее. Эта история началась более 2 лет назад, когда в общественную приемную при Законодательном собрании по работе с военнослужащими, сотрудниками правоохранительных органов, ветеранами силовых структур, членами их семей обратились представители инициативной группы военных пенсионеров из микрорайона Снеговая Падь. Офицеры в отставке, среди них Сергей Волков, рассказали о том, что еще не успев въехать в новое жилье, уже стали должниками по взносам за капитальный ремонт. Я получил квартиру в 2015 году, в мае месяце. Квитанции не было год. Ровно в мае месяце 2016 года я получаю квитанцию с задолженностью с 1 октября 2014 года. Но у меня, так как я проживал на тот момент один, у меня эта задолженность была небольшая. А вот люди, которые получили уже в 2016 году по адмиралу Смирнову, у них задолженности были на семью и по 20, и более тысяч. Вы понимаете, что это, в принципе, суммы большие для семьи. Юрий Тарлавин – руководитель общественной приемной, куда изначально за защитой своих прав обратились отставные офицеры совместно с комиссией по работе с военнослужащими и членами их семей, созданной при краевом парламенте, занимался решением данного вопроса. Говорит, что абсурдность ситуации заключалась еще и в том, что новостройки в Снеговой Паде сразу после сдачи были включены в программу капремонта, несмотря на законную 5-летнюю отсрочку. Уже в процессе судебных разбирательств станет ясно, что люди к этим долгам не имели никакого отношения. Мы доказали самое главное, что нахождение квартиры в ведении специального управления имущественных отношений – это является федеральной собственностью. И она подпадает под закон, что если это федеральная собственность, то жильцы не должны платить долги. Точку в этом вопросе поставил суд в феврале 2019 года. Благодаря созданному прецеденту тогда удалось помочь свыше 1000 семей. Мы работаем точечно, исходя из тех проблем, которые возникают. Вот, в частности, мы считаем уже и заслуга и нашей комиссии в том числе, что вот была проблема у жителей Снеговой Пади, да, у военнослужащих, бывших военнослужащих, которые по сертификатам получили жилье, а тем не менее на тот период, пока это жилье они не вселились, оно уже было введено в эксплуатацию и сформировалась задолженность по фонду капитального ремонта. Мы провели достаточно большую работу. После того, как решение суда вступило в законную силу, позиция фонда капремонта кардинально изменилась. Все мнимые должники, а это более 15 тысяч жителей микрорайона Снеговая Падь, могут обратиться по адресу улица Карла Жигура, 26А. Там помогут оформить письменное заявление на перерасчет. Также можно отправить электронное письмо на почтовый адрес ведомства.